Кто ко мне пришел? Симонка. Симонка-кисунка. Симочка. Симочки шея заросла. Кто помнит, Симочка в начале лета очень сильно болела. У нее была здесь вот такая лысина, как вообще лишайник. Мы ее лечили, она выздоровела. Все хорошо, да, Симка? Смотрите, кто сидит. Джокер. Кс-кс. Джокер. Невозмутимое лицо. Потому что Симку увидел. Симка на улице, Джокер дома. Полная невозмутимость. А вообще он очень веселый, уже прижился. Кстати, отъелся. Он такой стал толстячок. Не хочу ничего говорить, чтобы не сглазить. И качество шерсти совершенно стало другое, чем было, когда мы его нашли сбитым на дороге. И кисточки на ушках растут, как у рыси. Доброго всем дня! Сегодня у нас 22 сентября 2023 года. Харьков, я продолжаю свой видеодневник. Сегодня у нас прекрасная солнечная погода, чистое небо, продолжается лето, хотя уже конец сентября. И кто-то мне вчера писал, что, по-моему, времена года сдвинулись на месяц. Я это тоже заметила, но когда-то я смотрела такую передачу, что это, и, кстати, читала об этом тоже, я сейчас вспомнила, что это все циклами происходит, и когда-то уже так было, и когда сейчас говорят о глобальном потеплении, то на самом деле все не так, как это хотят нам представить, потому что уже были такие скачки, потепления, похолодания. Ну, конечно, мы не будем говорить о ледниковом периоде, но смотрите, кто там. Это Сима. Это Симочка, наша девочка. Симочка прекрасно себя чувствует и веселится в последние теплые денечки. Хотелось бы, чтобы летом максимально дольше растянулось, потому что не хочется. Хотя я уже об этом говорила, что я, в принципе, не против осени. В осени тоже есть свои прелести в каждом времени года. И можно находить что-то позитивное, положительное. Вот, допустим, скоро начнется такая золотая осень, когда в парках листья будут богаты различными оттенками желтого, красного, оранжевого. Джокер, что такое? Иди сюда, мой мальчик. Иди сюда, иди. Сейчас я вам его покажу. Иди сюда. Не дерись с Симкой. Иди сюда. Они уже немного успели подраться, но ничего страшного, в принципе. Это у нас такое происходит регулярно. Стерпится, слюбится, я так говорю. Ну, ничего страшного, все равно лучше, чем жить на улице. Кстати, по поводу брошенных животных, я хочу сказать, что очень много. За последние 1,5 года очень много на улицах я стала видеть и собак. И, кстати, вот постоянно бегают собаки с ошейниками. Видно, что это были дворовые такие псы, которые сидели все время на цепи. По всей видимости, их просто спустили и отпустили в свободное плавание. Просто попросту выбросили. Возможно, люди уезжают, переезжают, не знаю, умирают хозяева. Но очень много брошенных животных. Просто очень грустно на это все смотреть. Самое интересное, ну, вообще, чтобы вы понимали. А, кстати, еще у меня очень много мыслей, что вам сказать по этому поводу. Мне сказали, что у нас в саду Шевченко теперь есть такой центр, где можно взять брошенное животное. То есть центр помощи животным. Организовали там, я там еще не была, мне только об этом рассказала знакомая, которая регулярно сама помогает животным. В общем, теперь там есть где-то, я так поняла, ближе к дельфинарию, хотя мы там недавно были, я не видела, но, возможно, я не обратила внимания, потому что была спешка. Ближе к дельфинарию есть центр помощи, где-то они сделали себе такой, прямо посреди сада Шевченко. Территорию оградили заборчиком, и туда можно прийти, там выбрать себе кота, собаку, питомца домой. И если у кого-то есть возможность и желание, я призываю к тому, чтобы забирали уличных животных. Если вы вообще кого-то встретите, кстати, я вообще считаю, все время об этом говорю и агитирую, если вы встречаете, и буду агитировать дальше на эту тему, если вы встречаете где-то какое-то животное, оно к вам пришло, оно прибилось, котенок, кошка, собака, щенок,
В общем, если так случилось, значит, это судьба. Нельзя проходить мимо, и нужно обязательно как-то либо пристроить, найти, если вы никак не можете взять к себе в семью, нужно постараться пристроить. Ну, Джокера мы тоже старались пристроить, но, к сожалению, никто не нашелся, пришлось так вот случилось взять его к себе домой. Я всегда, кстати, я вчера вспоминала о том, что когда я жила с родителями, у меня были собаки, у меня были доберманы, и я говорила, у меня котов не будет никогда в жизни. У меня не было котов, пока я не начала жить с мужем. И когда я вышла замуж, у нас появились коты, у нас и собака была одно время. Питбуль. Так случилось, я вам никогда не рассказывала эту историю. Эта история очень длинная. В общем, его хозяин уехал на длительный период, и нам пришлось забрать собаку на несколько лет. Так что я никогда не думала, что у меня будут коты, что я стану таким вот. Я вчера сижу такая, у меня 3 кота. Я такая, боже, я же говорила, что у меня будут всю жизнь только собаки. Никогда не будет котов. Никогда не говори никогда. Теперь уже, по-моему, я превращаюсь в кошатницу. Но собак я тоже по-прежнему люблю. И как прошла ночь? Ночью было тихо, спокойно, я не слышала никаких взрывов, были постоянно воздушные тревоги. Так что тихо, не тихо. Ну как, взрывов не было, но тревоги были. Ну, по крайней мере, я взрывов не слышала. Еще раз скажу, я основываюсь исключительно на то, что я слышу сама, а возможно, я просто спала. Бывает такое, что я просыпаю взрывы. Нора сейчас, я уже успела, кстати, с самого утра всем сделать завтрак, сварить кашу, всех накормить. Боже, что происходит? Джокер, что ты там творишь? И... Нет, сейчас я его все-таки схвачу. Иди сюда. Иди сюда. Гриффин, иди сюда. Иди, я зрителям покажу. Иди, мама. Иди сюда. А что ты падаешь? Иди сюда. Нет, ни в какую. Иди, положи мой котеночек. Иди сюда. Нет, нет. Характер такой-то видеть надо. Характер у нас очень сложный у всех. Кроме Мони. Моня такой добряк. Так, Нора сейчас занимается, у Норы онлайн-занятия, и вот она мне говорит, мама, я говорю, там вчера спросила, ну что, как прошли уроки, что вы делаете, чем занимаетесь? Она говорит, там по информатике нам такое задали учить морзянку. Я говорю, в смысле, она задали учить азбуку Морзе? К чему готовят 8-классников? Я не понимаю, либо я что-то не поняла, или в информатике определенная какая-то морзянка, не такая, как вообще морзянка, или это действительно... Такую самую обычную морзянку учат, я просто не совсем понимаю. Напишите, кто в курсе. Амиран, да! Да, красота! В общем, о какой идет морзянке, это мне неведомо. Ну, конечно, честно говоря, очень смешно, если детей учат учить. Я заговариваюсь. Там Амиран уже орет, нам надо уходить. Там Сима такое творит, я смотрю, что просто кошмар. В общем, не знаю, возможно, дети уже готовятся, учат морзянку. Я уже ничему не удивлюсь. Друзья, всем хочу, кстати, не забывайте поставить лайк, подписаться на канал, кто еще не подписан. Всем хочу пожелать хорошего дня, хорошего настроения, мирного неба, крепкого здоровья. И помните самое главное, что все войны, там вон Джокера видите? Вот он. Все войны заканчиваются миром.